Добрый день, дорогие зрители канала Марина Цветы. У нас настала весна и пришло время очень большого количества работ в саду. Также у меня сегодня была обрезка сада. Скоро будет обрезка кустарников, обрезка роз, ну и других растений. И я очень хочу поговорить с вами об инструментах в саду, о секаторе. Я надеюсь, что мое видео будет для многих открытием и очень интересным. Видео выходит в преддверии женского праздника. Дорогие мужчины, я хочу вам даже посоветовать, если вы не знаете, что купить, или вы уже купили подарок для любимой женщины, если вы купите секатор, который я вам сейчас посоветую, вы действительно облегчите работу женщины в саду, в уходе за деревьями, за кустарниками, за розами в данном случае, потому что такой инструмент, это действительно для нас очень важен. Секатор для садовода – это как для парикмахера ножницы. Этот инструмент действительно очень важен, и мне очень хочется сказать, чтобы он был профессиональным. Но если у вас небольшой сад, вы можете воспользоваться среднего статуса секаторами. Ну а если вы профессиональный садовод, конечно, у вас уже другие инструменты. Дорогие друзья, секатор сегодня я вам хочу показать. Может быть, вы не знаете, есть секаторы храповые. В последнее время они популярны, набирают популярности. И я вот уже больше 5 лет пользовалась одним секатором, который действительно мне подарили. И этот подарок для меня был открытием такого инструмента. И вот более 5 лет я пользовалась им. Я была очень рада, особенно он меня выручал, когда надо было обрезка роз или каких-то таких жестких кустарников. Ну, сад, я надеюсь, мужчины тоже обрезают, достаточно хлопотное мероприятие. И, дорогие друзья, для секатора очень важна конструкция. Это практически залог успеха. Когда вы будете покупать секатор, вы обязательно возьмите в руки, раскройте его, и подержите в руках. Он должен быть для вас очень комфортный. Сейчас секаторы более современные. Они изготавливаются из очень прочного пластика, из очень прочного. А вот совсем недавно они были металлические, достаточно тяжелые. Но для работы в саду это тоже для руки бывает, что устает. Все-таки секатор вы пробуйте, чтобы он был вам по руке, потому что, например, если для мужчины вот такой секатор, может быть проблема. Видите, какой он деликатный, мне действительно кажется, что он как для женских рук. А вот такой более мощный, конечно, мужчине легче держать в руках, поэтому обратите на это внимание. Дорогие друзья, секаторы предназначены для среза веток до 2 сантиметров. Все, что больше ветки, мы используем сучкорез. Сейчас у меня нет его под руками, поэтому я не могу вам продемонстрировать. Дорогие друзья, в чем же особенность именно храпового секатора? Если вы увлекаетесь черенкованием, прививками, окулировками, для вас очень важен именно ровный срез, чтобы не было зажевана кора, чтобы срез был ровно под 90 градусов. Ну и в принципе для нас это очень важно, обрезая дерево, для того, чтобы не оставлять пеньков. Храповый секатор имеет вот такой вот механизм, может быть трехзубчатый, двухзубчатый. Но вот у меня трехзубчатые секаторы, и старый секатор, и вот новый секатор. И обращаю внимание, что веточка срезается достаточно объемно, не за один раз. Секатор мы ставим под углом 90 градусов и делаем несильный нажим. Слышим такой треск, отпускаем, то есть фиксируется секатор, и мы делаем за 2-3 раза обрезку. Улетел. Поэтому храповый механизм как бы усиливает ваши действия. Срез получается очень-очень ровным, кора не зажевыванная, и вам не надо делать вот такое давящее движение. Это очень важно. Поэтому храповый секатор – это незаменимая вещь, ну вот в данном случае в саду весной, потому что если срез до 2 сантиметров, мы его не замазываем садовым варом или краской, и он должен быть очень ровный, не рваный. Дорогие друзья, кора, угол обрезки – это все очень важно. Ставим только под углом 90 градусов. Вот один щелчок и вот второй щелчок.
кора не повреждена, не зажевана, и срез очень-очень ровный. Когда вы покупаете секатор, пожалуйста, обратите внимание прежде всего на рычаги, которые надо зажимать. Чем больше рукоятка, тем меньше вам придется делать усилия. Это очень важно. Обращайте внимание на возвратный механизм, который должен присутствовать. Но в храповом секаторе здесь нет пружины. Здесь находится такой механизм, как пазлы, вот 3 ячейки такие, а в обычном секаторе находится здесь вот возвратная пружина. Поэтому, чтобы вас не ввели в оману, когда вы покупаете, постарайтесь, чтобы вам продемонстрировали. Но вот если здесь будет возвратная пружина, это уже не храповый секатор. Должны быть вот такие три как зазубринки вот здесь должно быть. А пружинка, она идет выше, она практически внутри секатора. Поэтому это будет очень важно для вас. И, дорогие друзья, начинающие садоводы, вот в таком открытом виде мы секаторы никогда не храним. Приучите себя к тому, что это ваш профессиональный инструмент. Секатор всегда у вас должен быть после работы закрыт. Вы должны его прочистить после работы в саду, насухо вытереть. И обязательно механизм должен быть очень надежный. Потому что ножницы вы можете оставить, например, осенью и приехать весной, и увидите, что они у вас могли покрыться ржавчиной даже. Вы можете уронить и деформировать лезвие. Мы же понимаем, что лезвие здесь отточена под определенным углом. Дорогие друзья, вот давно еще, да, 5 лет назад, были вот такие металлические секаторы, которые действительно покрываются, ну, ржавчиной, трещинками какими-то, царапинками. Сейчас металл покрывают таким тефлоном, который не ржавеет, для нас это очень важно, но он и не деформируется. Поэтому обращайте внимание на надежность фиксатора, чтобы здесь было все закрыто. Обращайте внимание на качество креплений, ну или заклепок, скажем так. Они должны быть надежные, крепкие, тоже это очень важно. И, конечно, лезвие здесь отточено под определенным углом. Дорогие друзья, есть секаторы, которые на лезвии имеют такую маленькую наковаленьку. Действительно, она так вот как припаяно. Такой секатор, это считается более профессиональный, и он хорошо режет сухие ветки. Это очень хорошо. Ну а для сухих веток обычно используем сучкорез. Но наковаленка тоже может быть вот на таком секаторе. Поэтому на лезвие, на крепление обращайте внимание. Рукоятка сейчас, посмотрите, не скользкая, вот как здесь. Ее держать очень комфортно, и он не выскакивает. Дорогие друзья, мне очень хочется обратить внимание на то, что секатор это не пассатижи. Мы его используем только для работы в саду с растениями, с деревьями, с кустарниками. Ничего другого с ним нельзя производить. Никакую проволоку перекусывать, никакие там картонки или какие-то принадлежности. Берегите этот инструмент. Если вы купите действительно вот такой секатор, это бесценный инструмент на много-много лет. А вообще секаторы могут служить от 2 до 25 лет. Поэтому, пожалуйста, сделайте правильный свой выбор. Когда вы будете покупать на рынке секатор, ну или в магазине, мне очень хочется, чтобы вы имели маленькую веточку, где-то хотя бы сантиметр-полтора толщиной, для того, чтобы попробовать работу храпового механизма, который не режет одноразово за один раз. Он делает несколько щелчков. Вот он закрепляет еще раз. То есть 2-3 может быть движения секатора. Руке не тяжело, обрезая большой объем веток, вы не так устаете. Поэтому, дорогие друзья, для садовода это очень важный инструмент, о котором я хотела вам рассказать. Фирму я не рекламирую, я вам рассказала об особенностях в каждой стране. Вы подберете под себя секатор, но снова обращаю внимание, на секаторе здесь должны быть вот такие пазлы, или вот я не знаю, как правильно сказать, не пружина возврата, а должны быть вот такие, как 3 ячеечки, наверное. Вот, поэтому сегодня работа спорилась в саду, обрезку сделали мы деревьев.
Скоро придет время обрезки роз, особенно плетистые розы, которые очень мощные, очень сильные, травматические. Поэтому я надеюсь, что в саду я уже вам покажу действие этого секатора на розах, ну и на других растениях. Спасибо, что вы были со мной, дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал, смотрите огромное количество плейлистов, видео, которые сняты на протяжении 2 лет, очень много мастер-классов. Видео я не буду повторять снова каждый год, поэтому, пожалуйста, по плейлистам просматривайте очень много интересной и важной информации для начинающих садоводов, а может быть и для опытных. Еще раз спасибо вам, подписывайтесь, и мы не потеряем друг друга.